Баскетбол, безперечно, є однією з найбільш видовищних спортивних ігор. Висока динамічність, емоційність, індивідуалізм і в той же час колективізм залучають багатьох. Економічно доступний та популярний баскетбол сприяє всебічному розвитку спортсмена. Про свою любов до цієї гри тренер Мельник міг би розповідати годинами. Він віддав йому найкращі роки свого життя. Розкажіть про свій шлях у цьому дивовижному виді спорту. Як він розпочався? Розпочався він. Мені родителі віддали 6 років на баскетбол, і от 6 років до 30 я кожен день в цьому виді спорту. Професійний спортсмен народився та мешкав все життя в місті Одеса. Спецклас та декілька тренувань в день. Старанність та наполегливість помножені на фізичні дані кремезного хлопця зробили свою роботу. Михайло став досвідченим та впізнаваним баскетболістом. Благодаря нашій команді була така команда Мода» в Одесі. В Одесі, в області став дуже популярений цей вид спорту. що ми коли-то… Собирали у во дворце спортаси більше болельщиків, ніж у себе на стадіоні, тренують дітей Михайло разом з дружиною Ганною як на відкритих майданчиках міста, так і в спортзалі загальноосвітньої школи номер 3 Що привело вас саме в Білгородністровські? Як ви тут опинилися 13 років тому? Саме завдяки чому ви тут опинилися? Або завдяки кому? Завдяки от. Президенту нашей федерации баскетбола Роману Янощу Дежуку. Вот он меня сюда привез. Тренировать девочек, мы договаривались, что я потренирую девочек, сделаю из них команду. Потом, когда они закончат школу, я уеду домой в Одессу. Вот так вот 13 лет я уже еду домой в Одессу. Почему не поехала? Ну, началась война, детей бросить было нельзя. Хотя нам предлагали уехать с детьми, ну, взять несколько детей, и уехать в Португалию, в Испанию, в Германию, в Польшу. Ну, это было много предложений было. Но большинство детей уехать не могли. Одних родителей не пускали, других финансовые возможности родителей содержать детей за границей. Ну, и мы решили, что мы остаемся с детьми здесь. У кожного нехай навіть наймолодшого спортсмена є свої сильні сторони, його, так би мовити, особистий карт бланш. Зріст, довжина рук, витривалість, спритність або міцність, що ж намагається розвити у дітях тренер, командний дух, чесність і порядочність. Це в колективі, в будь-якому колективі в житті, в спорті, Це главные вещи, в которых создается коллектив. Если в коллективе какой бы ни был талантливый сотрудник, ребенок, спортсмен, коллектив из одного человека может развалиться. Когда коллектив, команда, как одна семья, в данном случае это тренера, родители и дети, становятся одной семьей, которые идут к одному интересу, то из этого получается команда. Вот возьмем бокс, там где ребенок, он один, он талантливый, им тренер занимается. Как будут его, кто находится с ним в зале, это не важно. Он выходит один на ринг, он стоит за себя. Тут же каждый человек, каждый ребенок стоит за другого. И в команде главное, чтобы дети изначально знали, что в команде есть закон. Выигрывает команда, проигрывает тренер. И тогда им легче переживать проигрыши и радоваться победам. Выиграет команда, проиграет тренер. Почему проиграет тренер? Потому что не допрацював, да. не дожав, да. не доробив? Не докричал, не наругал, не наказал, не научил. Очень много всего. Кого вы хотите загадать, А, хто допомагав, хто може наразі допомагає вам, кого може, хто хто можливо перевернув ваше життя, кого можливо, я вже ну маю на увазі Романа Діжука, що кого немає сьогодні з нами, хто зробив великі кроки в вашому житті, які ви не забудете? Ну у Білгород-Дністровській, в першу чергу це Роман Ульянович Діжук і Галіна Георгія Мінжинська. Они оба были фанаты спорта, они были фанаты детей. Одни из, е, из десятка людей, которых я знаю, которым не волнуют финансовые вопросы, их волнуют дети, чтобы дети занимались спортом. Но я думаю, что будет смотреть эту передачу. Галину Георгиевну знают очень многие люди и все знают, как она относилась к этому всему. Ты знали, на жаль, не знают, но знала. Ну люди вот, благ... да, благодаря этим людям вот это и да нам сейчас тяжеловато финансово, но в память об этих людях мы не можем уехать домой в Одессу это все остановить и бросить. Тем более сейчас столько детей, что ну, ради детей и ради памяти этих людей мы должны продолжать работать. Чего вам не вистачає на сегодняшний день? Какую там окремую потребу вы чувствуете? Живу в городе. Вы чувствуете? Я 12 лет снимаю здесь квартиру. 12 лет снимать квартиру это немножко накладно. Я не буду говорить, какая у меня зарплата, чтобы и люди не сильно смеялись. А сейчас кому я благодарность очень большую. Это спорт для всех. Сырбур, Алексей, да, Сыр -бур, он, да, он нам помогает, чем может, насколько у него хватает финансов. Вот он нам купил очень хорошие мячи. Ну, как он, он, как может, так и ну и спасибо мэру, кто выделяет эти деньги. Мы благодарны всем. Все знают, все понимают, что сколько бы финансов не было, их все равно мало. Нам бы очень помогло, если бы нам выделили какой-то автобус небольшой на выезды, потому что для родителей ездить мы раз в месяц, два раза в месяц ездим на игры с детьми. А по нынешним временам это финансово очень дорого. Если бы нам помог кто-то, может быть, найдется какой-то человек, который скажет, вот вам, дети, на воскресенье автобус, пожалуйста. Мало ли, может, есть еще люди такие, как Галина Георгиевна и Роман Ульянович, я не знаю, может, я с ними не знаком, я не знаю. К сожалению. Ну, иногда такие пытания сама на таких продажах и решаются. Що би ви хотіла загалом сказати всім вашим учням, всім вашим вихованцям, які вже е, подорослішали, яких вже ви не виховуєте, але все ж таки можна звернутися до усіх загалом, сказати їм слова любові, вдячності. Не знаю. Може, когось ви згадуєте на сьогоднішній день з особливим теплом. Ви кажете, не можу бути любимчиків, але мені здається. Ну, судячи по собі, мені здається, завжди є якась людина, яку ти запам'ятав, бо вона була сама шустра, сама така, може, знаєте, людина, яка під якою в я горіла під кросівками. Є у вас така людина? Ну, була у мене така дівчина, Рощупкіна Анна. І в мене їх много було, вони всі були. Для чим, меня очень знать она, она сумасшедшая была. <рес> Расскажи. Она играла в футбол, в баскетбол. Везде, где можно было играть, она играла. Дзига? Да. Не угомонные. Они у меня были такая команда. Чем она на разе занимается, Вы Они сейчас за границей, все, все девочки за границей. Кто учится, кто работает. Сейчас война, сейчас неизвестно вообще, где, кто, что, как. А в загале всем вашим ученикам что Скажите. бы хотелось сказать? Я хотел бы сказать такое слово, которое когда-то мне говорил мой папа, а я родился в Одессе на Пересыпе, если кто-то знает, что такое Пересыпь, это специфический район Одессы. И мне всегда говорили, Миш, не будь дешев. Вот это бы я хотел бы пожелать своим детям, потому что в этом выражении сказывается очень много. Вести себя так, чтобы потом в будущем тебе не было стыдно за свои поступки. Ошибается каждый, мы все учимся на своих ошибках. Но перед тем, как что-то сделать, это я уже рассуждаю как тренер, а не как игрок, потому что я в своей жизни тоже сделал очень много веселых поступков, но чтобы они учились не так, как мы. Это пожелание, хотя мы все знаем, что все равно каждый учится на своих ошибках, но вдруг какой-то ошибки в жизни не сделает. Вот это вот единственное, что пожелать. И мира, в данный момент мира и все. Ну, вы, скорее, вы сказали со словах Шукшина, Шукшин говорил. А... М, у, мой папа очень любил Шукшина, особенно Дед Карась ему очень нравился, такой у него. Он говорил, бедным быть не стыдно, стыдно быть дешевым. Да, Это да. его цитата, которая да. действительно да. перефразирована вашим отцом. Да, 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 Видите? точно так. За тиждень до розмови наша знімальна група поспілкувалася із вихованцями Михайла та задала їм декілька запитань. Я займаюся баскетболом пол року. Мої тренера Анна Аркадина та Михайло Сівич. Я дуже рада, що вони тренують нас. Вони дуже якісно тренують, але б хотілось більше проводити часу тренувок. У нас одна тренування йде полтора часа, а я думаю, що треба більше та. Два часа чи може два часа і 30 хвилин. Більше хочеться проводити часу місць з командою та з тренерами. Який він? Який у вас тренер? Які в нього якості? Він дуже жартівливий. В те ж саме время він дуже серйозний, дуже відповідальний. І дуже сподівається нашу команду, що ми вийдемо дуже на високий уровень, так же як і я. Дякуємо мої тренерам за те, що ви нас навчаєте баскетболу. Я дуже радий, що я в цій команді і дуже радий, що я з цими хлопцями я зараз тренуюся, їду на змагання, перемагаю. Михайло Васильович дуже він любить жартувати. Він Може бути дуже спокійним, але якщо ми будемо погано грати або погано захищатися, то він може бути злим, але ну, він в жарт. Тому що він нас дуже любить. І коли ми щось робимо неправильно, то він завжди нас, нам розкаже, як правильно це зробити. Чому саме баскетбол? Чому саме секцію баскетболу обрала? Вона мені дуже подобається, це класно від спорту. Я... у ньому я... Чувствую, що я дуже крутий. Що би ви хотіли сказати вашому тренеру? Я хочу йому сказати, що він дуже класний, та це моя опора у плані баскетболу. Я дуже хочу, щоб ми стали дуже добре тренуватися без цих тривог, бо вони дуже збивають стілку. Я хочу, щоб ми бажали перемогу на баскетбольному полі, а в Україні вона була як на свіче. Флеш, ви самий швидкий в вашій команді? Да. Швидше вас немає нікого. Ну, так, да, мабуть. Ви фанат Марвелу та DC? Ні. просто майка така. Флеш. Не пов'язана з героєм Флешем. Ні. Добре. А Про тренера. Який у вас тренер? Е, він дуже класний, е, іноді буває серйозний, жартівливий. Е, Може відповісти за твої проблеми якісь там. Якщо в тебе в школі щось не виходить, допоможе, ну завжди допоможе. Чи знайшли ви собі товариша в вашій баскетбольній секції? Так. Хто це і як ви з ним познайомилися? Як ви з ним подружилися? Ну, ми, ми почали общатися, коли ми почали. Я, я прийшов на баскетбол, ми одразу, ну, Почали спілкуватися. та закінчилися. Так. Да. Хто ваш друг? Назвіть його. Дмитро Кармаренко, Матвій, Платон та Влад. Угу. Чи проводите ви вільний час після тренувань разом? Так. Що робите? Гуляємо, гуляємо в третій школі, граємо у стрітбол, побалуватись там, ну, багато чого. Чи можете ви сказати, що баскетбол... Змінив ваше маленьке життя. Так. Як? Ну, е, я почав е, у школі, ну, почав е, бути серйозніше, тому що можуть наказати на піти на тренування там. Е, ну, да, коротше. Відповідальніше стало відноситися до занять у школі. Так. Да. За кадром діти багато говорили про добрий характер наставника його відвертість, відповідальність та вміння спілкуватися на одному рівні, при цьому зберігаючи правильну дистанцію та уникаючи панібратства. Але почувши в коридорі, як підлітки ласкаво називають тренера міхасиком, я поневолі почала посміхатися та вирішила, що обов'язково розповім про це вам. Спитала Михайла Васильовича. способностью участь в ветеранских играх. Нет, к сожалению, я не беру никаких участия в играх. Я в этом виде спорта столько лет, я свое уже отыграл, пускай играют другие. Мне не интересно играть. Как научить детей правильно реагировать на неудач? Ну, баскетбол развивает черты, ну. Баскетбол называют шахматами игровых видов спорта. Здесь нужно успевать думать, принимать решения, реагировать. Очень много всего складывается. В основном ну, в баскетбол играют все. От футболистов Футболисты, боксеры, борцы, все виды спорта играют в баскетбол, потому что в баскетболе очень много движений, которые в других видах спорта тоже участвуют. И это, это тяжелый вид спорта, который нужно, он технически очень тяжел, но он развивает, он дает рост, он дает прыгучесть, резкость и Мозг, насколько это возможно. Как научить детей реагировать правильно на невдачу? А, ну, в спорте, кто понимает в спорте, самое тяжелое это научиться проигрывать. Если человек научился проигрывать, он научится выигрывать. Если ты проиграл и опять пришел в зал и опять тренируешься, чтобы выиграть, чтобы достигнуть, чтобы смочь, то из тебя получится спортсмен. А если ты раскис, как в жизни. С чего начинается шлях новичка? Шлях новичка? желании родителей чтобы их ребенок не сидел в компьютере не шатался на улице а занимался спортом. вот это вот фляг новичка все идет все идет в первую очередь от родителей. Если родители любят спорт и приучают ребенка с детства к спорту к порядку, то ребенок легко вписывается в любой вид спорта. Если родители оставляют ребенка играть в компьютер, чтобы не мешал, это такой ребенок. Все идет от родителей, в жизни все идет как у нас, так и у них. А, у вас есть напарник, тренер да. по баскетболу. Да, моя жена. Вот давайте про нее. Ну что вам сказать, она очень невероятно много нам помогает. Она набирает детей, она с ними занимается. Я занимаюсь в основном с более старшими, она с более младшими. Ну, вот это все, вот это, это благодаря ей. Что бы вы хотели ей сказать? Ой, терпение, наверное. Ну, ей, ей в первую очередь терпение, потому что вынести меня это большой большой труд, а вынести меня плюс еще и тем, чем она занимается, это как Маргарит Тэтчер, железная леди. А? Ой, у нее воскрес... У нее, я скажу, у нее воскресенье игры, так что есть ей... Терпение, удачи и чтобы она не забывала, что я ее люблю и всегда с ней рядышком. А важно, что рядышком. Важно, что любите. А -а -а. Ну, мужская любовь, она такая непостоянная. Узнаете? Ну, знаете. Бывает. Да, бывает, бывает. И на старуху бывает проруха. Поспілкувалися і про саму зворушливу ситуацію, яка була, і про те, що сьогодні є найважливішим. Саме трогательна ситуація була зовсім недавно, коли був день захисників України. Ми їхали з дітьми з Селічовська, і на поланці, коли жінки, чоловіки пограничники останавливают автобус, провіряють документи. Дети всем автобусом, они а маленькие дети. Это трогательно было. Заходит женщина и мужчина ну, в форме, с автоматами, проверяют, считают. Они хором поздравляют их с Днем Защитника Отечества. А женщина, ну, ей такая она, ну, девушка, скажем так. И она расплакалась и вышла из автобуса. Сказала, дякую, и вышла из автобуса. А парень сказал, я сейчас на паланке на другой стороне скажу, что вы едете, чтобы честь отдали. Мы проезжали, они встали и дали честь. Вот это было очень трогательно. Что сейчас может быть важное в нашей жизни? Мир. Мир. Мир, чтобы дети были живы меньше воздушных тревог вот это важно сейчас ценности материальные ценности ушли в одну сторону жизненные ценности стали более главные ну, все поменяло эти два года поменяли очень много за мои 50 лет я изменился полностью Поменялось отношение к жизни, поменялось отношение к работе, понимая, что каждому человеку сейчас может прилететь что-то, и этот день может у любого оказаться последним. Хочется как можно больше успеть передать. Ценностей да, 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 да. Если раньше это все текло себе спокойно. Мы думали, коронавирус у нас это горе, страшно, боялись все, а кто сейчас теперь вспомнит тот коронавирус. Поменяла жизнь. Очень жаль, что де детям поменяли, что они испортили, наши соседи испортили детям детство. Самые золотые годы они... Такая фраза сейчас, она очень актуальна. Можно вернуть территорию, но нельзя вернуть людские жизни. Да. И вот она, наверное, самая страшная. И у меня такой банальный и тупой вопрос. Кто ваш любимый баскетболист? <laughs> Какая команда? Мой любимый баскетболист. Моя любимая команда – это одесская «Пипа Мода». А мой любимый баскетболист это те это, жена. Да, это те игроки, которые там играли. Это моя команда. Назовите игроков команды, которых вы вспоминаете с большим теплом, с кем вы сейчас общаетесь, с кому хотите передать привет. Я общаюсь очень с, с многими. Я бы передал привет. Вадиму Пудзырею, Олегу Юшкину, Другаченку Андрею. Я бы передал привет бы всем, а вспомнил бы кого. Саша Акунского, который, к сожалению, умер. Ребят, которых я давно не видел. Вот, вот это я люблю. Вот. Вот это моя команда. Вот она. Такою была наша история. Довга, цікава та найголовніше честно. І як говорив Фрейд, бути абсолютно чесним із самим собою це гарна вправа. Олеся Семчинська Віталій Солодухін, перший муніципальний.